Сама помощи. Mm -hmm. У нас был Севовский рубль, Сев, ну, да. по клирингу мы рассчитывались. Мы были мощнейшей такой Этпель. вот э, интеграционной группировкой. Который, который Европейский Союз достиг совсем недавно, введя только свою валюту. Вот здесь он, так сказать, превзошел тот наш уровень интеграции. Причем здесь еще интересный момент, что это уровень интеграции высокий при плановой экономике во всех странах. То есть когда мы, извините, плановики такие говорили экономисты, что мы планируем от иголок до ракет, все планируем. Ну, это, конечно, было очень сложно и не нужно было так делать. Но вот тем не менее такой факт. Ну и вот здесь. Первый разрыв связи произошел, и наша экономика сразу пошла вниз, потому что нашим главным заказчиком был вот тот мощный союз или Совет экономической взаимопомощи, который распался сначала СЭУ, потом Советский Союз, и мы потеряли в некоторых отраслях буквально смысл их существования. И мы это знаем. Мы видим вокруг нас на месте предприятий некоторых просто уже ничего нет. И вместо них какие-то появились, как правило, торговые центры, выставочные центры там, и прочие вещи, которые не являются производящим продукцию. Вот здесь, конечно, надо нам спокойно это дело оценить. При этом я бы хотел бы обратить внимание на то, что в некоторых вот передачах прозвучало э, об, упрек а где же были советники где же была экономическая в частности наука почему э, были советы евроинтеграции и затем вдруг такой крутой разворот что послужило катализатором толчком э, для вот э, возникновение этих политических распрей, которые привели вот впоследствии к этому. Ну, во-первых, я с самого начала говорил, что, безусловно, каплей, может быть, и поводом послужило не подписание Вильнюсских соглашений, но гораздо глубже все сидит причина, и она потом таки к концу стала ясна, когда вот появилась и новая власть, и утратила прежняя власть свое реальное так сказать, влияние на все процессы, и вообще они физически некоторые, так сказать, покинули страну. Так вот, здесь нужно напомнить, что нужно всегда да, мы иногда консервативные ученые, да, мы иногда Является вроде бы внешне анахронизмом какого-то прошлого. Но в этом вот иногда и есть э, такой смысл аналитического подхода, спокойного анализа ситуации и подсказка того, что же можно сделать, или что не нужно делать наоборот. Но, Юрий Владимирович, у вас же была такая возможность. И вы, да. вы не просто доктор экономических наук, зав. кафедрой. Вы же директор Института стратегических исследований. Филиала. Так, филиал. Да. Ну, филиал И бывший конечно. директор э, недавно выслушивал претензии свой адрес. Он, кстати, да. один из первых подал в отставку еще в декабре минувшего года. Да на... Зачем же тогда нужен да. был этот институт, с если адми... да, да. А а администрации. Да. А, вот, когда... а знаете, Юрий Иванович, Жан... я вот узнала о чем. Не знаю, вы наверняка об этом знаете. Для меня это было открытие. В общем, что в Японии институт стратегических исследований называется. Институтом счастья. Ну, вообще-то, я деле, сказать, что это... раз вы вот... затронули Японию. В Японии, да. кстати говоря, экономика считается по-настоящему не совсем рыночная, а плановая. Mm -hmm. У них даже министерство существует экономики и планирования. Они очень много, кстати, по сей взяли. День, по сей день. Да, У -у -у. из советского опыта, кружки там качества, соревнования, Ну, только по-другому все называется. Как вы сказали, счастье института, а не стратегических исследований. Так вот, мы тогда. И еще в самом начале января обратились с обращением, как экспертное сообщество, которым являлся институт, о том, что обязанность властных структур, я только иносказательно это перенесу весь смысл, значит, отход от конфронтационной практики решения общественных проблем. Нужно как раз осуществлять общественный диалог. Далее. Обязанность общепризнанных авторитетов, которые способны повлиять на урегулирование конфликта, сделать... Все возможно, что они могут для этого. То есть как раз элита, научное общество единственно сегодня способно погасить вот этот э, значит, костер, который горит и в Киеве, и в других да, но местах. Ну это как в том анекдоте, Юрий Владимирович, да. когда слон съедает столько, кто же ему даст? Так вот, кто же прислушивается к науке? Да, и, кто, и вот кто, мы дальше, мои коллеги, я проголосовал за это. Без современной конкурентоспособной экономики любые попытки справедливого. Общества теряют значение, не имеют смысла. И тогда, когда мы занимаемся правовой модернизацией, вот то, что сейчас происходит, уйти от коррупции, новые силы пришли, то э, теряют любые, э, значит, значения экономические достижения, простите, коренное изменение правоохранительных органов, институтов, вот этих вот государственного контроля, они не могут э, решить проблемы, если не будет решаться непрерывно стратегического процесса модернизации экономики. Вот, ну, то есть нужно как можно быстрее перейти к созидательной фазе, заниматься производством, заниматься экономикой. И когда я шел уже собирался к вам навстречу очень коротко, я получил да, на электронную интересная. почту э, за подписью Патона и его заместителей президента Национальной академии наук Украины, э, я как вице-президент Академии экономических наук Украины, э, значит о том, что он обращает внимание, ученые самоотверженно работают во всех регионах, вносят свой вклад. В развитии науки, но в то же время и экономики и перечисляются главные центры, которые между собой. Вот мы очень дружим, например, с западным э, научным центром во Львове, который находится, и он перечисляет Донец, Крым, Львов, Одесса, Харьков, Днепропетровск, где находятся эти центры, они всю почти 95-летнюю историю. Причем, что интересно, нужно обратить внимание, что когда полыхала революция, гражданская война. А Вернадский создал ну, Академию на... наук конечно, в Украине тогда, несмотря не ни на что. Вот и 90 вот, лет э... отмечали и Патону в прошлом да, году. Да, при этом подчеркивается, 90... что mm -hmm. наша Академия имеет многолетние значит, плодотворные связи с учеными России. Более mm -hmm. того, мы все связаны напрямую с наукой российской в том числе и в экономике. Юрий Зорич, скажите, вот там в этом обращении, наверняка оно будет опубликовано, мы его внимательно почитаем. Там я найду ответ на свой вопрос, что вот почему наука многие годы находится в прислугах у бизнеса, и а бизнес, как по мне, может ну, быть, я не права, в большинстве своем работает на собственное благополучие, а не как на Возьмем стран, вашу вторую часть быть. фразы за основу. Действительно, бизнес, а -а -а. его мало интересует наука в чистом виде. Тем более, есть такие понятия фундаментальная наука, гуманитарная наука. Видимо, они в основном очень далеки от этого. Может быть, только кто-то еще интересуется там, искусством, которое, опять же, он должен иметь у себя лицезреть и картины там, допустим, или скульптуру и так далее. Значит, дело в том, что действительно много не стало востребовано из нашей науки, в том числе вот то, о чем пишет Патон и его вице-президенты в этом обращении. Дело в том, что специализация -то науки была, смотрите, результатом этого были энергетика, космос, авиация, судостроение, просто эти отрасли на сегодня, просто они были отданы забвению течению времени по их, так сказать, ну, в отдельных случаях уменьшению их роли, значения, и даже вымыванию из экономики, и даже гибели в прямом смысле. И тогда вот эта наука, кстати, была сразу же востребована за рубежом, и лучшие его представители, особенно кто легко перешел там на новый язык, на новый менталитет, то есть молодежь, они просто со своим всем ноу-хау покинули страну. И на сегодня мы просто ее имеем уже ослабленную. Хотя в то же время я могу перечитать очень много примеров и нанотехнологий, и IT-технологий, которых Украина занимает передовые места и воспринимается ну, в мире Это всем известно, да. на самом деле, но ну, время просто катастрофическое. А бизнес, он занимается да -да. практической получением прибыли, причем чем Она можно должна быстр, быть быстрее, прибыль, но... чем да. можно то быстрее и больше. Вот такой простой подход. У -у -у. И заводы многие, вот вы заметите, реконструкция кое-где происходит, а кое-где просто часть завода, ну, мягко говоря в небытие уходит. Просто. То есть остается только то, что приносит максимальную прибыль. Понятно. Пример же Точмаш. Посмотрите, Юрий Владимирович, да. это что? Ну просто перестал как существовать. Сколько... Или Макеевский металлургический да. завод. Да. Или, допустим, там модернизация с помощью СКМ, допустим, Азовстали и Ильича уже как совместных заводов. Отдельное производство просто убирается. Одна аглофабрика. Ой, Юрий Владимирович, смотрите, 54 минуты сейчас на часах. Мы с вами видим, мы в прямом эфире работаем. Как о многом хотелось вас спросить. О Крыме... Ну, не могу не спросить, но глядя на часы, все, что можете, пожалуйста. Значит, ну, во-первых, звучат слова, такие, как э, Федерация. Да. Я всегда ее пытаюсь заменить другим понятием. Дело в том, что у, в истории э, Украины нет федерализма опыта. Вот если рядом есть государство. Федеративная Республика Германия, Федерация Швейцарская, там земли, Федерация Российская. Земли. Это но вот нет. история. У нас унитарное действительно государство и вот такое значит, образование Крым, но нужно просто использовать его возможности. Сегодня очень много забирает теневая экономика на себя оттягивает, в том числе и в Крыму. Дело в том, что это мог бы быть золотое место, золотое дно, как говорится, которое можно черпать до бесконечности, как, например, Гонконг у Китая. Сегодня. Если бы налоги. Да, налоги платиться должны в местный уровень, в, значит, в центральный уровень, национальный. И вот здесь, а у нас теневая экономика по различным оценкам около 50%. То есть это коррупционная составляющая там очень как мешает. Где, развивать, да, э, да И кроме того, у них есть дефицит электроэнергии. Вот я бы усилил и сделал бы упрек, что партия регионов вначале на своих знаменах написала усиление роли и значения регионов. А они опять усилили централизм. Нужно передать регионам максимум полномочий, распоряжение своими деньгами, сделать их самодостаточными. Мы имеем программу, например, уменьшение количества регионов. Из 27 у нас сегодня субъектов, ну, два – это город Киев и Севастополь, внутри даже Крыма есть, и 25 областей, значит, но 24 области, то мы говорим, что 12 регионов. Причем у них очень знакомые названия, я их быстренько зачитаю. Это Полесия, Галычина, Поділля, Слободжанщина, Восток наш, вот где мы находимся, Центр, Автономная Республика Крым, Юг. Угу. Очень просто. И тогда мы смогли бы иметь полномочия у власти, и финансы у власти, и э, эта власть непосредственно у людей, mm -hmm. рядом с людьми. И мы перестанем говорить, э, кто кого кормит. Совершенно верно. Потому что, вот видите, нужно... Донбасс кормит. Вот нужно воз... вернуться к этой идее э, mm -hmm. партии регионов, ну, на новом, так сказать, качественной mm -hmm. основе. Ну, Юрий Владимирович... Э, вы не первый и не последний раз у нас в студии, поэтому мы будем продолжать. Спасибо. Вот мне хочется в заключение спросить вас о том, ну, хорошо, вот может быть некогда сейчас сесть за стол переговоров и уже говорить о том, что а как же будем жить, как будет развиваться, будет институт стратегических исследований, будет наша академия. Надо это делать как можно То есть, быстрее. Пока руки не доходят, да? Ну, я считаю, что это нужно сделать. Сейчас и как можно быстрее или так, немедленно. Это нужно было сделать вчера. Более того, когда... Состязались два вектора восточный и западный, мы говорили: они, во-первых, не мешают друг другу, а дополняют друг друга. И говорили: надо на дипломатическом уровне немедленно снять вот эту напряженность политическую, даже военно-политическую, когда мы это да. говорили три последних года. Но нас, к сожалению, да. не услышали. Чем скорее будут меняться реалии нашей жизни, да. тем, в общем, будет. И нужно заниматься да. созиданием. Безусловно. Ну, два слова: вот в одном из звонков телезритель, не буду называть фамилии, просил не называть, говорит, но ну, экономика живет на кредиты. Ничего она не продукует. И что же это тогда? Да, я тоже а противник вот -то... кредитов. Uh -huh. И мы в очередной раз ничего нового не придумали, как мы снова входим в кредитование нас в том же МВФ, причем смотрите, как и США, и Европа, и Россия, и Россию предупредили, давайте оказывать помощь, но через МВФ, они а все члены МВФ. Понятно. А МВФ требования, и тогда наша экономика будет управляться извне. Юрий ну и начинались, Тараса Григорьевича Шевченко, конечно, праздничные дни и весь год будет посвящен он, 200, да, 200 да? конечно. То есть сегодня парламент, слушания были, те, кто наверняка слушали, наши уважаемые зрители. Потому что оторваться от приемника было невозможно, настолько интересного было много сказано. И было сказано о том, что святкувание... «Моя будь народное народная, Шевченковский Вичи». И, в общем-то, наверное, так Бог все-таки управил, что э, Майдан в Киеве, он, так сказать, уже для этого готов. там будет Вот спокойно. это и успокоит Успо... всех? Да, как, может успокоит. Может и быть что и успокоит? Вот скажите, ну 30 секунд буквально, э, вы э, кровей казачьих... Да, в моей фамилии он... насчитывается более трех столетий, и на мне пересеклась еще одна ветвь. Я Макагон, А мама кандиба і дідусі бабусі Кандиби вони розмовляли вдома українською мовою. Вони були з Ліз Лізавет Градщини, Кирова Вони розмовляли Шевченківською мовою, мовою Гоголя, і звідти я знаю ще з дитинства оцю мову українську. От тоді, бачите, ми, мабуть, лінуємось. Ми так. з вами могли б ці 30 хвилин говорити українською. Ну я думаю, на а, да, да, да. І Я дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні, поспілкувалися з нашим. Глядачами завершуючи нашу е, програму, завершую е, Лесою Українкою. Е, вона написала таке: я прочитала і думаю, о, господи, ну як же це воно про сьогоднішній день? Хто е, визволиться сам, той буде вільним. Кого визволять, той буде у рабстві. Наша сила у єдності, бережемо Україну. До побачення до завтра до 19.30.